Это душевная история, после которой хочется жить. Он не знал, зачем просыпается по утрам. Просто открывал глаза, и снова начинался день, в котором ничего не вдохновляло, не звало, не ждало. Нити смысла. Тепло без слов. Лев всегда жил аккуратно. У него была работа, пусть и скучная. Были чашки на кухне, расставленные по размеру, и старенький кот, который не знал, как его зовут. Все шло ровно, тихо и как-то слишком. Больше всего его пугало не то, что жизнь была пустой, а то, что он к этой пустоте привык. Иногда, особенно под вечер, он ставил чайник, включал тихую музыку и смотрел в окно. Там не было особенного вида, просто двор, качели, фонарь. Но однажды он заметил, каждый вечер в одно и то же время во дворе появляется женщина в зеленом пальто. Она садилась на ту самую качелю, клала рядом книгу, но не читала, просто сидела, иногда закрывала глаза, иногда улыбалась. И лев вдруг понял, что ждет этого момента. Он начал гадать, кто она, почему приходит сюда. Может, у нее тоже такая же тишина внутри, которую можно выносить только на свежем воздухе. Однажды он даже решился спуститься с чашкой чая, просто постоять на крыльце. Сделал вид, что провожает закат. Она кивнула ему, и больше ничего. Но этого оказалось достаточно, чтобы что-то теплое шевельнулось внутри. На следующую неделю пошел дождь, и она не приходила. Вечера снова стали одинаковыми. Он сидел у окна, а потом впервые за много лет написал короткое письмо. Там было всего 3 строки. «Я не знаю, кто вы, но когда вы сидите на качелях, во дворе становится теплее. Спасибо вам». Он не подписался, просто положил письмо на скамейку и ушел. На следующее утро скамейка была пуста, но на ней лежал листочек с ответом. «И вы тоже приносите тепло. Я думала, никто не замечает. Спасибо вам». После этого они начали оставлять друг другу короткие записки. Без имен, без вопросов, только тепло. Она писала: «Сегодня впервые услышала весну в ветре». Он отвечал: «А я заметил, что снег пахнет свежим началом». И день перестал быть просто днем. Появилось ожидание, предвкушение, будто возвращается вкус жизни. Через пару недель лев спустился с 2 чашками чая. «Вы не против?» — спросил он. «Совсем нет», — ответила она. «Я даже ждала». Они сидели на качелях, молчали и пили чай. Им не нужно было говорить много. Иногда вдохновение для жизни — это не великие смыслы и не оглушающие перемены. Это кто-то, кто просто есть, кто замечает, кто согревает своим присутствием, даже молча. С тех пор он всегда знал, зачем просыпается по утрам. Потому что кто-то где-то ждет тепла. И, может быть, именно ты тот, кто может его принести. А у вас было когда-нибудь такое, что кто-то незаметно, без слов, возвращал вам смысл? Как вы находите тепло в обычных днях? Что помогало вам в моменты, когда ничего не радовало? Делитесь. Возможно, именно ваш опыт согреет кого-то. Если этот рассказ откликнулся вам, поддержите канал лайком и подпиской. Вместе мы ищем ответы на сложные вопросы
и открываем новые горизонты. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие истории.